с Витькой играли в магазин, потом пришли его друзья, ему начали играть в мяч. И потом, короче, Кирилл как разогнался, как ударил своей коронной ногой прям с пыру по мячу и сбил бабку-почтальоншу. Газеты прям разлетелись в разные стороны. Я вообще офигел. А потом мы, короче, решили покурить, и всеми вот большой нашей компанией курили. А еще Витька украл у тебя 100 рублей, и мы купили какие-то карточками с голыми тетками, и прям сидели их смотрели. Ну и потом еще разожгли костер у нас на дворе и пожарили твой хлеб испеченный. Это было круто.